Привет, будем сегодня делать кошелек. Нам понадобится клей и бумага любая. Делаем бумагу вот так. Теперь делаем вот так. И вот так. И потом вот так. Теперь вот так. И другую же сторону тоже вот так. Вот так вот оно получилось. Теперь переворачиваем. Теперь делаем вот так. И вот так. Теперь берем клей. Здесь намазываем клеем. Вот здесь не надо на этой стороне. Убираем клей, он нам сейчас не нужен. Делаем вот так, где клей намазан. Вот так делаем. Вот. Теперь вот так. Сейчас. Вот так. Согинаем на паузу. Фломастеры теперь берем любые. Можете здесь разукрасить. Я здесь разукрасила. Вот я уже раскрасил. Будем циферки рисовать теперь. У нас должно получиться вот так. Тут можно ложить карточки, деньги. И вот здесь карточки, деньги, мелочь можно. Можете потом вот здесь что-то тоже нарисовать, вот здесь. Можете что-то приклеить даже, что захотите. Все.